Я пришел до товарища своего, беру у него значит, старые вещи, ну, под бомжа, будем так говорить. А на автобусе я уже не проеду, потому что автобус, опять же, и, чтобы туда ехать, ехали, ездили автобусы, но через такие блокпосты. Я принимаю решение, мне надо идти пешком по полям. Беру велосипед, без камер, без ничего, и беру ведро, обычное старое ведро. Выкопал вишню, вот такого размера небольшого, поставил ведро и пошел. Иду-иду, ну, спросят, скажу, еду на дачу посадить вишни. Иду-иду, подходят э, Ты кто, ты куда, ты что? Ну, а я ж без... Э, а, еще взял, э, нашел, значит, очки женские с такими линзами, что я сам не видел, где, что... То есть, ну, под дурачка, будем так говорить. А самож э, на сердце думаю, ну, это сам. А в селе уже жили. Потому что бросить семью тоже не Она не успела выехать просто с детьми. И благо то, что жителям я благодарен этого села, что никто не сдал. Их никто не предал, никто ничего. Мы встретились, и я уже вечером зашел домой, когда уже дети уже видели. Ну, правда, дети тоже, как говорится, молодцы. Никто никуда не ходил, никто никому не рассказывал. И вот я пока находился дома, прятался у них дома до освобождения.